Юрий Алексеевич, ну расскажите пару слов о чемпионате нынешнем по волейболу. Кто в нем участвует? Какова формула проведения? Формула проведения чемпионата этого года. Это круговой турнир. Как обычно мы проводим. И финальная часть будет бороться первое со вторым место из трех игр до двух побед и также за третье место. Всего в чемпионате участвуют 7 команд. К сожалению, только 5 городских, 2 Злобинского района. Лидеры чемпионата, ну, пока сложно сказать, кто будет лидерами, потому как, по большому счету, мы только начали чемпионат. Некоторые команды сыграли по две игры, некоторые даже по одной. Но, я думаю, претендовать на это право будет Нефтехим Сегодня у них неплохая молодая команда Это Радаловка Которая играла сегодня с Педучилищем Ну а у остальных всех есть шанс Скажите пожалуйста Чего на ваш взгляд не хватает волейболу Кременчугскому Чтобы стать более массовым Так сказать видом спорта Хотя бы в масштабах города Ну не хватает специалистов Дело в том что в мужском волейболе У нас сегодня вообще никто не работает Кому задать этот вопрос, поскольку я сегодня являюсь исполняющим обязанности президента Федерации, можно мне задать этот вопрос, но это общественная организация. Скорее эти вопросы надо задавать государственным структурам, это городской районный спорткомитет, это профсоюзное общество. Но сегодня они этим не интересуются. Не будет специалистов, не будет воюют.